Давным-давно неведомой страной Януман правил могущественный падишах, и была у этого падишаха дочь Гульпах. А у любимого визиря падишаха был сын по имени Варка. С младенческих лет принцесса Гульшах и визирев сын Варка играли вместе, а когда подошло время учиться, начали они ходить в одну школу. Сидели они всегда вместе, рядом и учили азбуку по одному букварю. Надо ли говорить, что Гульшах и Варка, когда еще ходили в школу, полюбили друг друга, но никто об этом не знал, да и к лучшему, потому что кто бы посмотрел благожелательно на склонность юных сердец, когда Гульшах была высокородной принцессой, дочерью всесильного царя царей, а Варка всего-навсего обыкновеннейшим юношей, сыном визиря, вышедшего из бедных, ничем не примечательных людей и ставшего министром только благодаря своему уму и личным заслугам. Время шло, Гульшах выросла, и красота ее расцвела пышной розой. С годами Варка стал красивым и мужественным богатырем. Во всем государстве не было человека, которого не победил бы он в единоборстве. Постигло Варку горе, умер его отец, визирь, и жизнь юноши стала одинокой и печальной. Никто на него не обращал внимания. Жил он в бедности, и лишь любовь Гульшах скрашивала его жизнь. И вот он решился на смелый по тем временам поступок. Послал друзей к падишаху просить руки Гульшах. Не понравилось такое сватовство падишаху. Как он мог выдать дочь за сироту и бедняка? Но был Варка сильным батыром. Его боялись все другие батыры. Боялся и сам шах. Падишах думал, отдать за него дочь он беден, не отдать он силен. Если дочь не отдам, он может уничтожить город. Падишах слышал, что народ любит Варку, и опасался. А вдруг люди узнают, что он обидел батыра, и поднимутся как один на его защиту. Долго совещался падишах со своими визирями и советниками, и решили они как-нибудь выпроводить Варку из города. У падишаха был дядя, царь города Рума. Вызвал падишах Варку, обласкал его, одарил и сказал ему благосклонно: «Юноша-герой, царь из города Рума, мой дядя, вот уже сколько времени он воюет с сильным врагом. Если отправишься в Рум и поможешь дяде победить жестокого неприятеля, вернешься со славой и богатством. Помоги моему дядю, а в награду я дам тебе свою дочь Гульшах». Вне себя от счастья, что сбываются самые сокровенные его мечты, Варка ответил: «Государь, повинуюсь, клянусь, победить или умереть. Ждите меня 6 месяцев. Если не вернусь через 6 месяцев, отдадите Гульшах другому». Храбро и умело сражался Варка в рядах румских воинов, совершил немало великих подвигов и победил несместные полчища врагов. Падишах Рума, пораженный его силой и мужеством, сказал ему: «Эй, славный батыр Варка, скажи, что хочешь». «О, мудрый падишах», — ответил Варка, — «я недостойный, люблю принцессу, дочь нашего падишаха, прекрасную Гульшах. Отец ее обещал, если я вернусь с победой и богатством, отдать ее за меня. Если дадите мне мою долю добычи, золото, драгоценности, то этим поможете мне жениться на любимой». Румский падишах в восторге от геройства Варки, подарил ему много самых лучших коней, нагрузил для него на верблюдов золото и проводил на родину. А тем временем подходил конец обещанного срока.
Варка, веря слову падишаха Янумана, на крыльях счастья мчался домой, надеясь скоро обнять свою любимую Гульшах. Но был падишах страны Януман коварен и жесток. Не стал он ждать окончания срока, назначенного им Варке, и вскоре после отбытия Варки в Рум выдал силой дочь свою Гульшах за падишаха далекой страны Фаранг. Когда же стало известно, что Варка остался жив и победителем возвращается из Рума, падишах так перепугался, что задумал отвратительную хитрость. Он приказал зарезать барана, обернуть его в саван и объявить народу, что прекрасная царевна Гульшах умерла, а барана, завернутого в саван, похоронили на кладбище при большом стечении народа. Царь и все горожане оделись в траур, на башнях и домах повесили траурные знамена. Все царство омрачилось горем и печалью. Но падишах не знал одного. Оказывается, Гульшах в день свадьбы, не зная, что предпринять от горя, отдала свое драгоценное кольцо самой близкой прислужнице, подружке, и сказала: «Вот это кольцо отдашь Варке, когда он вернется в город. Теперь послушайте о Варке». Несколько дней он был в пути и, наконец, вступил со своим караваном в пределы родной страны. Смотрит города и селения, города и селения одеты в траур. Всюду висят знамена, окаймленные траурными лентами. С тревогой Варка спросил людей: «Почему все в трауре?» Ему печально ответили: «Умерла Гульшах». Варка вскрикнул и упал с коня на землю без памяти. Придя в сознание, он предался отчаянию. Ничто больше не радовало его. С тоской в сердце вернулся он в город, но никуда не пошел, ни с кем не повидался. Жил он одиноко в своем жилище, ничего не ел, не пил, похудел, опустился. Узнав о возвращении Варки, из дворца тайком пришла девушка-прислужница, отдала ему кольцо Гульшах и шепнула: «Гульшах не умерла». Падишах выдал безутешную насильно за падишаха страны Фаранг. Гульшах велела отдать вам кольцо и не верить разговорам о ее смерти. Если мне не верите, вскройте могилу, и вы убедитесь, что там в саванне лежит зарезанный баран. Ночью Варка пошел на кладбище и разрыл могилу. Он убедился, что в ней закопан, как и сказала ему служанка, обыкновенный баран. Убитый горем, Варка вернулся домой, разорвал на себе одежды, все богатства, что он привез с собой из Рума. Варка раздал людям, а сам переоделся странствующим монахом. Взял с собой только кольцо любимой и пустился в далекий путь в страну Фаранг. Пусть же идет Варка, обуреваемый горестными мыслями, в страну Фаранг, а вы послушайте об участи Гульшах. Когда Гульшах привезли к падишаху страны Фаранг, она гордо сказала ему: «Напрасно вы взяли меня в жены, у меня есть любимый жених, все равно вашей я не буду, лучше смерть». Пораженный падишах отступил от нее и сказал: «Раз у тебя есть любимый жених, прекрасная Гульшах, позволь мне считать тебя своей сестрой. Не беспокойся, я помогу тебе увидеться с твоим женихом». Благодарно склонила Гульшах свою прекрасную голову и спросила: «Выстройте мне высокую беседку». По приказу падишаха была немедленно возведена из чистого золота великолепная беседка. С той поры Гульшах все дни проводила в этой золотой беседке. Всем же дворцовым слугам принцесса наказала: «Если кто из чужестранцев пройдет по этой улице, приведите его ко мне». После долгих скитаний Варка дошел до страны Фаранг. Дворцовые слуги
тотчас же схватили его и привели к золотой беседке. Несмотря на монашеское одеяние Варки, принцесса тотчас же узнала его. От радости и волнения оба потеряли сознание. Придя в себя, не бросились друг другу в объятия. Придя в себя, они бросились друг другу в объятия. Царь Фаранга, услышав о прибытии Варки и приказав приготовить для него богатые покои, пошел в золотую беседку. Он остановился у двери и слушал разговор Гульшах и Варки. «Любимая, увы, если ты сочеталась с браком с падишахом Фаранга, как я могу жениться на тебе? Если я женюсь, буду виноват перед ним». Гульшах ничего не ответила и только залилась слезами. Пораженный великодушием Варки, падишах вошел в беседку и спросил: «Сестра моя, почему ты плачешь?» Сквозь слезы Гульшах промолвила: «Варка хочет уйти, потому я и плачу». Несмотря на просьбы Гульшах и падишаха, Варка, рыдая, все же покинул дворец. Обессиленный и измученный, чувствуя, что смерть его близка, он добрел до кладбища и сказал проходившим мимо странствующим монахам: «Когда дойдете до города, скажите Гульшах, что Варка умер». Не прошло и несколько минут, как тут же на руках монахов он скончался. Странствующие монахи, идя мимо беседки, во всеуслышание пели: «Умер Варка, умер прославленный батыр Варка». Обливаясь слезами, Гульшах бросилась к падишаху. Вместе они поехали на кладбище. Увидев любимого бездыханным, принцесса бросилась к нему на грудь и умерла. Падишах долго оплакивал Гульшах и Варку. Над могилой обоих он выстроил из золота мавзолей, а кладбище превратил в великолепный сад, назвав его «Сад рая». Однажды мимо сада рая проходили почтенные старцы. Услышав стоны и плач, они спросили: «Кто это плачет?» «Плачу я, падишах». «Почему ты плачешь?» «Вот здесь, в золотом мавзолее, лежат девушка Гульшах и юноша Варка. Они не смогли соединиться при жизни и умерли. Оживите их, а взамен возьмите мою жизнь». Почтенные старцы сказали: «Пусть девушка и юноша оживут, пусть проживут еще 40 лет». Совершилось невероятное. Гульшах и Варка, взявшись за руки, вышли счастливые из могилы. Падишах тоже остался в живых. На радостях он устроил пир на 40 дней и 40 ночей. Гульшах и Варка поженились и достигли своих желаний. Богатый купец однажды со своим караваном остановился у одного села. В полночь он встал, чтобы обойти караван и проверить, не спят ли охранники, как вдруг видит, вышли из села 2 человека, а навстречу им 3-й. И он спросил: «Какую судьбу вы предначертали новорожденному младенцу?» Те 2 ответили: «Ему отдали счастье купца, который сделал здесь остановку». После этих слов они исчезли. Купец понял, что это были ангелы, решающие судьбы младенцев. Очень расстроился, что его счастье отдали какому-то новорожденному, и в эту ночь больше не смог он уснуть. Как только расцвело, купец пошел в село, расспросил людей и узнал, в каком доме этой ночью родился ребенок. Вошел туда, увидел красивого пухленького младенца и предложил родителям отдать ребенка ему. «Я очень богат», — сказал он, — «у меня нет сына. Я усыновлю его, все свое состояние отдам ему, позабочусь и о вашей семье». Родителям очень трудно было пойти на это, особенно матери-роженицы, но они были очень бедны и стали думать, отдать ребенка или нет. Собрались соседи и начали уговаривать родителей не становиться поперек дороги своему сыну.
«У вас и без того много детей», — сказали они, — «и будет еще больше. Вам трудно будет их прокормить. Отдайте новорожденного этому господину. Пусть ребенок станет богатым человеком и вас обогатит». Наконец родители согласились и за несколько золотых отдали сына купцу. Купец взял ребенка, и караван двинулся в путь. Много ли проехал он или мало, одному Богу известно, но доехал до одной плодородной и красивой долины. Здесь остановились они на отдых. «Более укромного места не найти», — подумал купец. «Сейчас я велю закрыть младенца в землю. Посмотрим, как он отнимет у меня мое счастье». Подозвал он к себе своего верного слугу и сказал: «Возьми этого ребенка и принеси его в жертву за меня, но его сердце и печень отдай мне». Купец думал, что сердце и печень ребенка вернут ему его счастье. Слуга, отойдя с ребенком достаточно далеко от каравана, стал говорить сам с собой: «Нет, мой бессовестный господин, я твое жестокое желание исполнить не могу». Подумав так, он положил ребенка под куст, поручив заботу о нем Всевышнему. Невдалеке пастухи пасли скот. Слуга попросил их продать ему маленького козленка, зарезал его, достал сердце и печень и отнес своему господину. Купец изжарил их, съел и, успокоившись, продолжил свой путь. Овцы разбрелись по всей долине и дошли до того куста, под которым лежал ребенок. Одна дойная коза с наполненным до отказа выменем искала, кому бы отдать немного молочка, чтобы ей полегчало. Увидев под кустом младенца, посыпающего и посапывающего, подобно козленку, она подошла к нему и дала пососать молока. Здоровый и сильный малыш быстро опорожнил вымя козы, и коза и ребенок были довольны. С тех пор каждый день в одно и то же время, где бы ни паслась их отара, коза прибегала к ребенку и кормила его, а домой шла без молока. Хозяйкой козы была бедная старуха. Оставшись несколько дней без молока, она пошла ругаться с пастухами. «Это вы доите мою козу», — обвинила она пастухов. А пастухи ответили: «Небо и земля свидетели, мы ничего не знаем. Если бы доили мы, то подоили бы не твою единственную козу, а коз тех крестьян, у которых много. Но мы заметили, что у твоей козы появилась привычка вдруг исчезать. Смотрим, нет ее, где она, неизвестно. Хочешь, приходи как-нибудь и убедись в этом сама». И вот старуха пошла за козой на пастбище и не сводила с нее глаз. В полдень, когда вымя у козы наполнилось, она потихоньку направилась к ребенку. Старуха стала следить за нею. Коза остановилась под одним кустом, довольно долго простояла там и вернулась с пустым выменем. Старуха подошла к кусту и увидела прекрасного младенца. Радости старухи не было предела. «Как хорошо! Хотя я несколько дней оставалась без молока, но взамен Бог дал мне сына. Возьму его и позабочусь о нем, а он вырастет и станет мне подмогой». Она понесла ребенка к ближайшему ручью, хорошенько выкупала, завернула в чистую тряпку и, целуя, понесла домой. Мальчик вырос и действительно стал опорой старухи, заботился о ней и оберегал. И так как он был скормлен козой, она дала мальчику имя Айцатур. Прошло 17 лет. Айцатур стал красивым, умным и трудолюбивым юношей. Как-то к этому селу подошел купец с большим караваном и остановился на отдых. Гостеприимные крестьяне встретили его с почестями. Первым подошел к нему Айцатур,
взял его коня под узцы, помог упрячь. Затем немного поводил коня, чтобы поостыл, привязал его и дал сена. После этого он позаботился о купце, угостил его обедом. Купцу очень понравился Айцатур, его вежливое обращение и разговор, его ловкость и сообразительность, и он решил взять его к себе. Купец стал расспрашивать его, и простодушный юноша рассказал свою историю, которую слышал не раз, а в доказательство привел свое имя – Айцатур. «Да», – смекнул купец, – «это должно быть тот самый мальчик. Именно здесь я приказал его убить, но, видимо, слуга не выполнил моего приказа, да и по возрасту подходит». «Сынок», – обратился купец к Айцатуру, – «хочешь поехать со мной? Я тебя назначу управляющим всего своего состояния. Ты, видно, парень умный, тебя ждет хорошее будущее». «От такого счастья не откажусь», — ответил Айцатур. «Разве так вы милостивы и добры ко мне? Я тоже постараюсь отблагодарить вас. Надеюсь, мне не придется перед вами краснеть». Откуда было ему узнать, что купец замыслил зло, что он хотел несчастья, а смерти Айцатуру? Пообещав старухе, что он не покинет ее и вскоре вернется, юноша попрощался и уехал с купцом. У купца было большое состояние. 1000 верблюдов, лошадей и мулов везли его товары из одного города в другой. Каких только не было у него тканей, драгоценностей, фруктов, специй. Каждый, кто хотел что-либо продать или что-либо купить, ждал приезда этого купца. Когда он уезжал из дома, то годами не возвращался. Бывало, месяцами он находился в пути. Из Индии в Хорасан, из Хорасана в Тифлис, из Тифлиса в Астрахань. Дом его был подобен царским палатам. Шахи и султаны брали у него деньги взаймы, ждали от него богатых даров. Была у него единственная дочь, столь же красивая, сколь добрая и умная. Звали ее Гари, и была она завидной невестой 15 лет. И вот купец со своим караваном возвращался как-то домой. Оставалось 5 дней пути. Он вызвал Айцатура и вручил ему письмо жене. Затем дал хорошего коня и сказал: «Отвезешь домой жене». Айцатур только искал какого-либо повода, чтобы проявить признательность своему благодетелю. Он спрятал письмо за пазухой и, сев на коня, понесся во весь опор. На следующий день к обеду он прискакал к дому купца. Был жаркий летний день. Он спешил, привязал коня в тени дерева, а сам подошел к дому. Дверь была заперта, и он решил не беспокоить домовладельцев. Усталый, он присел под стеной и сразу же уснул. Кто знает, что снилось в это время Айцатуру, но под лучами жгучего солнца лицо его разрумянилось и покрылось каплями пота, подобно алой майской розе, жемчужными каплями росы. Напротив было окно Гуарик, и кто знает, что побудило ее открыть окно. Когда она вдруг увидела прекрасное лицо Айцатура, словно окаменела. Никогда в жизни не видела она такого красивого лица и смотрела, не сводя с него глаз. Долго так смотрела Гаарик и вдруг заметила кончик письма, высунувшийся из кармана юноши. Узнала отцовского коня и решила: его непременно прислал мой отец, чтобы сообщить о своем приезде. И, недолго думая, вышла из дома, осторожно вытянула письмо
и снова впорхнула в свою комнату. Гоарик вскрыла письмо и прочла следующее. «Моя дорогая жена, как только этот юноша с моим письмом прибудет к тебе, прими его любезно, чтобы он ничего не заподозрил, а затем безотлагательно убей его мечом или огнем, ядом или веревкой. Я через 5 дней буду дома и не должен его видеть в живых. Твой муж». Гоарик прочла это письмо вслух и не поверила ни глазам своим, ни ушам. «Нет», — подумала она, — «мой отец, наверное, хотел написать совсем другое». И она написала: «Моя дорогая жена, как только этот юноша с моим письмом прибудет к тебе, сейчас же, мою Гоарик, обвенчаешь с ним, чтобы до моего приезда все было уже закончено. Твой муж». Гоарик написала это письмо, вложила его обратно юноше в карман, потихоньку поднялась к себе в комнату и сожгла письмо отца. Затем весело вбежала в комнату матери и сказала: «Посмотри, мама, у наших дверей спит незнакомый юноша. Он прибыл на коне, а это конь моего отца, значит, это его гонец. Надо его разбудить и пригласить в дом». Слуги куда-то ушли. Дома никого не было, кроме матери и дочери. Мать спустилась вниз и разбудила Айцатура. Айцатур извинился перед госпожой и, достав письмо, вручил ей. Жена купца прочла письмо и обрадовалась. «Ты знаешь, что написано в этом письме?» – спросила она. «Нет, мне это неизвестно, госпожа». «Это и видно, что неизвестно, иначе бы тебе бы не спалось. Пойдем наверх, я скажу тебе, что здесь написано». Жена купца хотела увидеть, какое впечатление произведут на дочь слова отца. Любезный прием госпожи придал Айцатуру смелости, хотя все равно он не мог бы изменить своей природной непосредственности. Он не был ни застенчивым, ни развязным. Как истинное дитя природы, он был лишен этих крайностей. Когда они вошли в дом, их встретила Гоарик и стала расспрашивать об отце, о его здоровье, а у матери спросила, что пишет отец. Айцатур только из сказок знал о таких красавицах, как Гоарик, и был счастлив услужить девушке такой божественной красоты. Он не мог даже допустить мысли, что может быть для нее кем-либо, кроме слуги. «Как твое имя, сынок?» – спросила госпожа. «Ацватур», – ответил юноша, постеснявшись назвать свое настоящее имя. «Ацватур? Знаешь, Ацватур, мой муж пишет, чтобы сразу же, как только ты приедешь, я отдала за тебя нашу дочь. Я не могу пойти против его желания, и у меня нет возражений, но если ты или она не согласны, то воля ваша». Говоря это, жена купца отдала письмо дочери. Айцатуру показалось, что все это сон. Он стоял как вкопанный, не произнося ни слова. А Гоарик сказала: «Я покорюсь воле отца, но не могу насильно завладеть сердцем юноши. Он, быть может, не согласен». Айцатур понял, что все это не сон, что над ним не насмехаются, и, собравшись силами, сказал: «Я также покорен воле моего господина. Если он скажет: бросайся в воду, я брошусь, но ведь он меня не в воду бросает, а из омута вытаскивает». «Значит, все решено», — сказала жена купца, позвала приходского священника и, показав ему письмо мужа, попросила поскорее совершить обряд венчания. Через 5 дней прибыл купец. Как только он вошел во двор своего дома, увидел Айцатура, весело прогуливавшегося по террасе с его дочерью. «Что это значит?» – подумал он.
Видно, вопреки моему письму он женился на моей дочери. Сделаю вид, будто такова была моя воля. Он вошел в дом веселый, улыбчивый, поздоровался со всеми и, повернувшись к юноше и дочери, спросил жену, можно ли поздравить их. «Да-да», — ответила жена, — «как ты написал в письме, чтобы я их обвенчала, и все было закончено до твоего приезда. Так я и сделала, выполнив твою волю». Тут муж сообразил, что содержание его письма было подменено, заподозрил в этом Айцатура и решил отомстить ему. На следующий день он пошел в свой сад и поручил садовнику вырыть глубокую яму и всю ночь разжигать в ней огонь. «Рано утром, — сказал он, — я пришлю сюда одного человека. Как только он явится, схватите его, бросьте в яму, снова подложите дров и сожгите». Как сказал купец, так садовники и сделали. Вечером во время ужина купец сказал Айцатуру: «Хотя я написал, чтобы венчание произошло без меня, сейчас вижу, что слишком поспешил. Это я сделал потому, что ты мне очень понравился. Ну что скажут горожане? Не скажут ли, что я поскупился и устроил венчание без торжеств? Завтра у нас будет большое пиршество. Все приготовления сделаю я сам. Тебя же попрошу пойти утром в сад, собрать свежих фруктов к столу. Не забудь также поручить сделать букеты из свежих цветов». Наутро Айцатур встал, направился в сад. Проходя мимо церкви, вспомнил, что сегодня воскресенье, и все люди в этот день идут молиться. «Пойду и я помолюсь. Возблагодарю Бога. Еще успею приготовить к обеду все, что надо». Айцатур вошел в церковь и надолго там задержался. А у купца сердце разрывалось от беспокойства и нетерпения. Час ему казался годом, и он поспешил в сад проверить, исполнил ли его приказ. Как только он вошел в сад, его схватили садовники, бросили в пылающую огнем яму и сверху засыпали хворостом и дровами. Купец кричал, что он их хозяин, их господин, но никто его не слушал, словно все оглохли и ослепли. Через некоторое время Айцатур пошел в сад. Садовники встретили его как своего господина и сообщили ему, что его приказ исполнен. И Айцатур узнал, что купец попал в яму, которую заставил вырыть для другого. На это сказатели говорят, что Айцатур в этот день предстал перед садовниками как бы в обличии их господина, а купец кого-то другого. Говорят и так, что написано на лбу не сотрешь, и роющий яму другому сам в нее и попадет.